И хотелось бы затронуть тему отдышины. Здесь у нас система канализации, стояки, и идет вот такая труба. Это вентиляция, просто попросили ее вывести, так как там остановилась она. Вот. А это у нас отдышина. Что такое отдышина? Это чтобы правильно работала канализация, выводится фановая труба в крышу, а точнее за крышу, чтобы стабильно, четко работала канализация. Когда сливают бачок, когда умываются умывальники, чтобы как бы равномерно вода с грязью уходила, обязательно для стабильной работы канализации нужно выводить отдышину. Что мы здесь и делаем. Хотя могли просто заглушить, уйти, но хотим до идеала довести работу, поэтому попросили нас вывести до крыши, а крышники уже в дальнейшем герметично доделают свою работу. На это мы надеемся.